Мы в дерьме. Ты в дерьме? Тебе повезло. Короче, мы с Дмитрием Юрьевичем затеяли разведку маршрута. Пока что-то не очень выходит. Ну так, более-менее. Где-то в полях. Что-то да. Трава не то что по пояс. Трава выше головы. Мы где-то в Тульской области. Типа накатываем детский маршрут. Да? Да. Ну, типа детский. Взяли с собой карбовую иксовую, взяли с собой инжекторную. Проехали мы 37 километров по полям. И что-то дохнут они обе. Что-то как-то пыли больно много тут. С поля наконец-то съехали. Дорога. Лесная. Лесная дорога. Это уже, кстати, радует после полей. Ничего, такая дорога даже. Выглядит симпатично. Пылить, может, не будет. Наконец-то пылить не будет, да. Да, вижу. Ага. Угу. Да, буду пробовать. Ни хрена не вижу, куда выезжать. Ну ладно, разберусь как-нибудь. Сейчас я тебе передам жезл всевластия. Вчера мы откатали первый день, сгоняли до Кондуков, длинный маршрут 150 километров. И все бы ничего, но есть один нюанс. Через 30 километров пробега обе баги зачихали. У них появились дикие провалы, то едут, то не едут, особенно инжекторно. И это прям дико начало напрягать, потому что с карбом еще более-менее знаем, что делать. Что делать с инжектором, вообще непонятно. Что, клеммы хочешь проверить? Никаких признаков, да. Но надо отдать ей должное. Она не только доехала, но еще и дотащила на галстуке карбовую К7. Почему? Ну, потому что у нас карбовая К7, ну, очень любит кушать бензин. А мы не рассчитывали так много проезжать. Думали, проедем километров 100. В итоге туда-сюда какие-то крюки. В общем, что-то там 150 получилось. Бензина особо с собой не было. В итоге пришлось на галстуке дотащить уже карб до базы. Сегодня утром разбирались с багухами, смотрели, что там с ними. Вчера ехали всю дорогу в пыли. Пыль вообще стояла диким столбом, ничего не видно. Приехали все черные, все грязные. И наверняка багухам тоже от этого было вообще нехорошо. Сейчас посмотрим, как они поедут дальше. Поедут ли вообще.
Особенно инжекторная, у меня к ней много вопросов. Мы, как всегда, продолжаем традиции. Мы вчера уже купались, сегодня еще немного. Димон как хитрил, проехал по мелкоте. А для слабаков там есть мост. Пока Дмитрий Юрьевич опустошает остатки бензина и переливает их в карбовую, пару слов про инжекторную, которую мы сегодня, третий день покатушек, оставляем на базе. Не поедем на ней, у нас сегодня очень маленький пробег, и едет она не очень уверенно. Так, Дмитрий Юрьевич у нас ходит, тырит бензин отовсюду. Остатки сладких. Да, что-то не подрасчитали в этот раз бензин, взяли мало. Короче, по инжекторной ничего не поменялось. У нее есть провалы в работе двигателя, причем в основном на низких оборотах. Как только разгоняешься, не знаю, 6-7 тысяч оборотов, она перестает дергаться и, в принципе, очень уверенно едет. Такое ощущение, как будто все хорошо, но на низких оборотах постоянно дергается. Явно прогрессирует, под конец уже постоянно это делала. Ну, либо надо ехать совсем быстро, либо она постоянно дергается, какая-то дерготня прям. Поэтому сейчас на карбовой быстро сгоняем, посмотрим там еще один трек под детей, кто на мотиках. Ну, а с этой красавицей надо разбираться. Повезем в сервис, в сервисе переберем. Я надеюсь, у нас скоро будет небольшой выезд, еще один. Возьмем ее снова с собой. Но у меня ощущение, что что-то с топливным фильтром. Потому что в Карелии она ехала абсолютно нормально. У нее не было никаких проблем, не было никаких провалов. А после Карелии ей меняли топливный фильтр. Чистили лямбду, форсунки. И после этого появился вот такой косяк. Не очень приятный косяк. Я думаю, надо искать проблему там. Вчера думали, что проблема с электрикой. Нет. Ну да, вот вроде бы как бы и нет, но по-хорошему, блин, такая-то муть вообще с этой электрикой, это надо каждый проводок все проверить. Вот. Иначе наверняка не ответим на вопрос. Но я почти вот на 90% уверена, что это косяк с топливным фильтром. Что, блин, что-то с ним не так. Его поставили не так, он косячный, не знаю, брак. Если его вообще поставили новый, тут возник вопрос. А не почистил ли его просто старый фильтр, не почистил ли механик? Скоро это узнаем. Ну, короче, я почти уверена, что дело в нем. Ну, возможно, я ошибаюсь, поэтому Дивуля остается на базе куковать. Отчасти я была права. Проблема действительно крылась в топливной системе. Но только не в топливном фильтре, а в дроссельной заслонке. И всему виной наши веселые покатушки в Карелии на протяжении 500 километров на 92-м бензине. Да еще и в натяг, на галстуке 140 километров в горочку. Ух, в общем, поддали мы ей жару, а потом она поддала жару нам.
В общем, вот она, дроссельная заслонка. И сейчас она чистенькая и очень-очень красивенькая. Но когда ее вскрыли, достали, оказалось, что на нашей багги вот здесь все было в такой масляной грязи после очень вкусного 92-го бензина. И дроссельная заслонка не полностью открывалась. Ну, то есть она приоткрывалась, застревала, потом опять пыталась вернуться и так далее. Из-за этого багги очень сильно дергалась. После того, как все это почистили, все убрали, залили наконец-то нормальный 95-й бензин, багги поехала офигительно круто. В общем, что можно сказать? Ребята, не совершайте наших ошибок. Заливайте топливо, которое соответствует вашей технике. Если обычные пятерки или семерки с удовольствием кушают 92-й и 95-й не очень любят, то инжекторные, наоборот, на 92-м ехать у вас не будут. Или будут, но очень недолго.